Вот наши выходы. И вот фановая труба. Сейчас Славуля закрепит ее. Фольга застелена, пеноплекс уложен. Вот здесь осталось коридор. Фольгой застелить. Это в каждой комнате. Ну, неудобно, когда таскаешься туда-сюда. Так, тут Славуля. Тут здесь еще застелим. Здесь будет теплый пол. В самых углах будут теплые полы по контуру. И вот здесь контур теплого пола у меня слепило. Вот здесь небольшой контур будет перед панорамным окном. Вот так вот. Укладывается труба. Вот такой размотчик. И вот так делаем. Итак, теплый пол уложен. Собираем коллектор. Состоит колпачки, энергофлекс цветной. Значит, вот тут теплый пол уложили. Здесь уложили. Там уложили. Тут уложили. О, тут Славуля укладывает. Прикручивает. Ставит заглушечки, ставит краны. Опрессовываем водопровод. Пока счетчик в дальнейшем будет тут стоять. Опрессовываем водопровод. Десяточка держится уже пару минут. Эти все потом обрежутся и подключимся к ним через муфты. Коллектора обвязаны. Сейчас заполним эту систему. Вот антифриз у нас тут готов. Поднимается давление. Здесь до 6 будет. А там будет до 10. 10, видите, брат. Их будет 10 опрессовано. Десятка держится. Вот здесь вот она на нуле. Только стрелка с другой стороны. Ну, все, опрессовали. Сейчас выпустим воду воздухом, чтобы вдруг не дадут газ. Вот так. Готово. Ждем, когда установим здесь котельную. Следующий выпуск отсюда будет с котельной.